Добрый день! Это «Психология в IT» с Натальей Задесенец. И сегодня мы поговорим о том, как пройти путь от профессионала к руководителю. А давайте сначала посмотрим на то, каким образом может начаться ваш путь, если вы сейчас находитесь в статусе профессионала или специалиста. Неважно на какой позиции или ну, в какой отрасли вот вы работаете. Менеджерство к вам может прийти а, тремя способами. Самый первый самый, наверное, гармонично естественный если вы внутри испытываете огромное желание и огромную потребность руководить. И тут очень важно понимать, что если внутри вас есть такое желание, то, скорее всего, вы относитесь к красному типу по типологии диск. Да? То есть вас мотивирует власть в каком-то виде. А следующий путь, к которому вы можете прийти к управлению другими людьми, это путь сверху, что называется. Да? Когда руководство, глядя на вас и понимая, что вы хороший специалист, хороший человек, проявляете какие-то задатки определенные, считает, что нужно вас продвигать на роль руководителя. Здесь важно быть очень внимательным. Да? Почему? Потому что если в первом случае вы сами хотите этого, соответственно, вы сами можете устраивать как бы свои действия то тогда, когда вам предлагают э, перейти из профессионала в руководителя, очень важно послушать себя, да, и насколько это соотносится с вашими желаниями. Потому что не все этого хотят. Слушайте себя. Хотите, не хотите, откликается, не откликается. И смотрите внимательно, на что вас покупают. Потому что, как правило, хорошие руководители хорошо разбираются в людях, да, и они понимают, что если вы относитесь к определенному типу личности, они будут вам предлагать те ценности, которые, по их мнению, важны именно для вас. Поэтому внимательно смотрите и перед тем, как покупаться, взвесьте все за и против, потому что путь этот будет нелегким. Я сейчас расскажу о том, как бы, в, чем, в чем есть подводные камни. И третий путь – это стихийное, скажем так, стихийное бедствие, потому что это ситуация, когда ситуация или обстоятельства вынуждают вас стать руководителем. Есть очень такой хороший фильм «Спасти рядового Райана». И там есть сцена, когда высаживается десант на побережье, тут вокруг разруха, никто их не встречает. И а, Том Хэнк спрашивает, кто здесь главный, а ему кто-то говорит сбоку – ты. Да, то есть вот такая ситуация тоже возможна, а ничего страшного, это означает только то, что вы готовы, но пока внутри вы просто считаете, что вам еще рано. Но мир считает, что вы готовы, поэтому нужно брать и действовать. Итак, независимо от того, каким путем вы приходите к необходимости двигаться в сторону управленческой карьеры, вам нужно помнить о следующем карьера руководителя, ну или задачи, роль руководителя, они сильно отличаются от того, что ценно тогда, когда вы находитесь на уровне специалиста или профессионала. Давайте попробуем разобраться, что уже это. Когда вы специалист в своем деле, вы эксперт, вы профессионал, вы можете быть человеком как бы самого высокого уровня в своей профессии, но Посмотрите внимательно, вы отвечаете только за то, что вы делаете. Даже если вы работаете в команде, да, то есть как бы вы отвечаете за взаимосвязи, но в принципе ваш а, объем задач, он достаточно узок и он очень определенный. Да? То есть вы а, выполняете план, вы выполняете указания, а, вы а, можете быть достаточно творческим и выбирать способы реализации задачи внутри каких-то определенных рамок, то есть у вас есть рамки, в которых вы действуете. Да? И, как правило, вы отвечаете только за себя. Но тогда, когда вы становитесь руководителем, ситуация меняется. То есть уровень вашей ответственности, он расширяется сразу на всю команду, на проект, на взаимодействие с руководством, на взаимодействие с заказчиками. И здесь выступают на первый план уже другие компетенции. Если на уровне специалиста важна, скажем так, техническая составляющая и коммуникативные функции ровно настолько, чтобы не конфликтовать со своими коллегами, то роль soft skills и бизнес skills на уровне руководителя, соответственно, выступают как бы на, первую, на первый план и перевешивают навыки технические. И поэтому вам важно понимать, что будет период, когда вам придется наращивать мускулатуру в том, в чем, возможно, у вас ее недостаточно много и быть к этому готовой. То есть вам придется пережить период осознанной некомпетентности да, и чувствовать себя в этом достаточно... Ну, но если не уверена, то, по крайней мере, спокойно в ожидании того, когда же наступит период осознанной ну, скажем так, компетентности или неосознанной компетентности. Следующий момент, на что следует обратить внимание. Когда вы переходите с позиции специалиста на роль руководителя, вы как бы говорите самому себе, своему руководству, там, всем окружающим, кто вовлечен в этот процесс, что вы готовы взять на себя ответственность, большую, чем раньше и готовы принимать решения зачастую в условиях неопределенности. Помните, мы говорили о том, что у специалиста есть рамки, и все определено в этих рамках на уровне руководителя больше неопределенности. У вас должна быть больше толерантность к риску и больше толерантность к неопределенности и изменениям. Это, наверное, самые такие сильные отличия, потому что все остальное, ну, это нарабатывается, это, я бы сказала, что это технические менеджерские качества, да, то есть ставить задачи, контролировать выполнение и прочие-прочие вещи. Вот эти основные параметры, они, наверное, самые важные и самые, самые неосязаемые, то есть этому сложно научить, практически этому не учат ни на каких тренингах. Если можно научиться ставить задачи, делегировать, контролировать, планировать, заниматься тайм-менеджментом, коммуникация в конце концов учат, то брать на себя ответственность и действовать в условиях неопределенности вам придется научиться самому. И в этом вам важно понимать следующее, что когда вы берете на себя ответственность, то вы уже не ищете виноватых. Да? То есть ответственность на вас, соответственно, все, что происходит с вами, с вашими людьми, с вашими проектами, придется решать вам. И лучше с этим не откладывать. То есть еще один момент, на который обратить внимание вам придется, когда вы становитесь руководителем, это все делать вовремя. То есть решать задачи по мере их поступления, не откладывая их в долгий ящик. Потому что чем больше вы откладываете, тем большим комом обрастают эти проблемы. Это, пожалуй, самое важное, на что вам следует обратить внимание и что вам следует помнить, когда вы становитесь руководителем. Есть еще много разных моментов, в том числе моментов, связанных с управлением людьми. Потому что вам придется оторваться от своего окружения, если вдруг вы вырастаете в своей команде. Да? И вам придется выстраивать другие отношения. Не дружеские отношения, но отношения руководителя и команды. Да? Когда вы ставите задачи, и ваше слово имеет больше вес, чем а, слово, например, тех, с кем мы вчера ходили пить пиво или ходили а, кататься на байках. А, это не просто психологически, но это тоже наращивание мышц и определенных компетенций управленческих. И а, самый, наверное, сложный момент это когда однажды а, вам придется первый раз уволить человека из своей команды. Это тоже бывает сложно. Вот, и тоже нужно понимать, что непопулярные решения вам также придется принимать в своей карьере, и к этому нужно готовиться морально, во всяком случае, заранее, если есть такая возможность. Все остальное осваивается в пути, главное сделать первый шаг. Поэтому всего хорошего и успешных вам проектов.